На пороге, при дороге, на пороге. О, кто-то к вам тут действовать будет. Может быть, человек младше вас, или это ваш ребенок, да, ну, рядом с вами. На дороге. Нет, тут, скорее всего, человек тут будет в вашу сторону проявляться, какой-то человек, или он моложе вас, или он ведет себя так. Почему-то у вас с ним прям вот какая-то как борьба, война. Вот. Стучит. К вашему дому будет идти. К вашему дому. Гремит. О, императором идет. Императором. Так, и на пороге стоит. С какой-то тайной. У него есть какая-то тайна. У этого человека. Вот из-за этой тайны